Стюарт. В этом видео мы сделаем вот такой антистресс. А перед началом не забудь подписаться, ведь целых 92% смотрят без подписки. Картон должен быть 40 на 30 сантиметров. 2 белых листа бумаги и 5 цветов цветной бумаги. Сейчас вы видите диаметры окружностей разных цветов, то есть какие они будут в длину. Я начертила все окружности, и теперь их нужно вырезать. Теперь понадобится скотч, все наши готовые окружности, кружки, ножницы и карандаш. На каждом кружке нужно отметить середину. Для этого берем линейку и карандаш. Например, берем желтый круг. Его диаметр это 4,5 сантиметра. То есть его середина должна быть около 2,3 или 2,2 сантиметра. На середине ставим точку. Делаем все то же самое с остальными окружностями. Готово. Теперь берем скотч и каждый кружок мы обклеиваем с двух сторон. Вырезаем. Теперь мы должны от края окружности сделать надрез до середины, то есть до нашей отметки. Берем небольшой отрезок скотча. Теперь берем наши концы и складываем их вот таким образом. Скотчем их приклеиваем. Если остается еще скотч, то мы его заворачиваем вовнутрь. Теперь нужно вывернуть нашу заготовку и с другой стороны приклеить скотчем концы. Делаем все то же самое с остальными 4 заготовками. Теперь раскладываем наши заготовки таким образом, как показано на данной картинке. Прикладываем их к картону и делаем обводку. Внутри более детально прорисовываем наши кружки, это будут будущие отверстия. Вырезаем.
Для того, чтобы аккуратно вырезать отверстие внутри, можно взять обычные маникюрные ножницы и сделать вот такие надавливания. Протыкаем по контуру, и далее можно выдавить рукой или же просто вырезать по этим дырочкам. Еще можно взять тоненький скотч и обклеить со всех сторон картон, который тоненький и вот-вот может порваться. Так это будет крепче и надежней. Первая деталь у меня готова, теперь приступаем делать вторую. Я обвела по контуру деталь, которая уже была готовая. Теперь я обвожу внутренние дырки. Кладу деталь на белую бумагу и делаю тоже такие же движения. Беру кружки, чтобы было более точно. Обклеиваю со всех сторон скотчем. Вырезаю внутреннее отверстие тоже. Вот таким образом должно все накладываться. Делаю вторую деталь из белой бумаги. Вот такие две должны получиться. Берем скотч и суперклей. Покажу все на примере одного кружка. Для начала я его приклеиваю. Если у вас нет клея, можете им не пользоваться. Теперь закрепляю все скотчем. Начинаю его прикреплять от самой окружности и далее закреплять все это на заготовке картонной. Делаю со всех сторон. Приклеиваем все кружки. Сверху приклеиваем картон, ждем 10-15 минут и приклеиваем сверху еще бумагу, чтобы было более красиво. Вот такой антистресс у нас получился. Также не забывайте про мой ТикТок, он будет указан в описании под этим видео. Всем пока!